Валя, скоро в двері не влізе. воно загоділося до кубинської еди, кубинський ресторан. Ну, от знайшли його. Я заказала ось эту паелію. І я, коротше, не знаю. Ну, може, це ж не аутентична, така настояща паелья. люди. вот так и рис и морепродукты. И я рыюсь по всей этой паэль, я шукаю что-то, короче, какой-то протеин. Мне тоже понравилось. Ну, может быть, не хочу обсирать, может, ну, может, тут плохо готовят. Там, где мы заселились, там есть и при этом отеле итальянский ресторан. И мы когда проходили, там так пахло вкусно. Я бы туда пошла, но Стивен уже хотел все кубинской еды. И мы запланировали завтра туда сходить. Что не поняла? Я вроде бы я сделала, и не гол... ну, и... Короче, я не най... Ну, я не знаю, она не добра. Такая, если можно, но не за 45 долларов. Единственное, что было вкусно, это маргарита. Ой, это Махита, мохито не я путаю, я такая специалист мохито первый раз я взяла с мангом очень вкусный ну захотела классического который просто лайм и много бей, этого бейзеля много базилика мне нравится Thank you. у меня осталась одна большая креветка я буду с маргаритой Блин, с мохито. Все вкусно. Наконец-то. Лангестина? А, это на креветка. Думала, это креветка, это лангестина. Доброе мясо. А просто большая креветка. Она нет. подсвит. Є, світ, ба, м, ба. Є. Taste more, like more protein, شو я не знаю. Чую багато російської речі і один раз почула українців. А росій дуже бачу. Прямо, як ну, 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 слышу і слышу. Німці чула, французив. Чего вони сюда едут? Чего они сюда едут? Может тут живуть просто? И тачки проезжают. Я девочек рассматриваю. Они ходят полуголые, сиси, молодые, красивые, тело. упругая. Идут в купальниках. Молоденькие, красивые. Любо дорого полюбоваться. Сейчас по мне уже видно, что да, я Мартини выпала. Че, господи. Маркини. Мархита. Тима, еще не сыр заказал если честно, я вообще не наелась. А. Это странная еда. Не суть. Кекс сделали в микроволновке. Зуб даю на отсечение. Он теплый. Они не могли его печь или подогреть. Блин, точно, как микроволновочный этот. Верху положили, вверху положили шарик мороженого і сливки з этого выдули, ну з балончиком, і полили каким-то там okay, great. Thank you very much.